Здравствуйте, мои дорогие друзья! Сегодня 18 сентября 2020 года, и я хотела показать, чем вас может удивить ежевика Black Satin. Вот эту гроздь, которую я вам сейчас показываю, она сформировалась не на двухлетних, как обычно, побегах, а на однолетних. Можете посмотреть сами. Вот видите, какие ягоды. Я все не успевала. Ой, упала. Вот это, значит, уже полностью созревшая ягода. Видите, еще зелененькая. Вот такая на спичечном коробочке. Это Black Satin 18 сентября. Но еще раз говорю, это сладкая. На однолетнем побеге. Видите, абсолютно он весь зеленый. До основания. Вот я вам там покажу основание в земле. То есть это не двухлетний, от него вот идут латералы. Это многие спрашивают, что такое латерал. Это просто боковые веточки, ничего тут сложного нет. Вот видите, вот это латеральный побег. Вот. А вот это на этом зеленом побеге, однолетнем, которого в прошлом году не было, сформировалась вот такая гроздь. Конечно, они созревают немного позже, чем обычно Black Satin. Но сами видите, какие ягоды, заглядений. Вы видите, какое их количество. И я хочу еще подчеркнуть, что она не поливалась абсолютно. А у нас уже, наверное, 2 месяца точно не было дождей от слова вообще. Ни одной капли. Вот такие вот ягоды. Прекрасный, легкий, сухой отрыв. Довольно транспортабельная. Я уже когда-то говорила, что критикуют ее вкус. Но я и оговаривалась, что его критикуют те, кто собирает ягоду. Я когда-то увидела и удивилась на ютубе. Вот в таком состоянии. Они почти красные. Ну или даже вот еще такие, когда они совсем дозрелые. А ягоду надо брать, когда она уже, грубо говоря, сама падает в руку. Вот как в стихах само, что яблоню трясти, в срок яблоко спадает спелое. За все меня прости, мой милый, что тебе я сделала. Вот такие вот грозди. Это однолетний побег, и я хочу подчеркнуть, что он у меня не единичный. У меня еще есть второй, но там еще совсем зеленые ягоды, туда далеко идти. Просто, ой, вот видите, вот это вот признак спелости. Вот еще не загнилась место соединения с плодоложем. Вот видите, оно такое светлое. Вот когда оно загнилось уже темное, тогда это перезревшая ягода. А вот это, и вот как раз в таком состоянии, когда у вас на глазах ягодка упала, вот, ну она, конечно, должна падать в руку. Вот тогда нужно Black Satin и оценивать по вкусу. А не тогда, когда ее вот в таком состоянии срывают, чтобы довести. Вот видите, она еще совсем зеленая. Все будет зеленым невкусно. Ни помидор, ни груша, ни яблоко, ни слива. Когда ему не дали вызреть, оно будет невкусное. Также вот ежевику критикуют. Чтобы ее довести далеко, ее рвут зеленой. А она сама должна вам падать в руку. Вот тогда она будет... Вот видите, я даже легко прикасаюсь, она еще не падает, значит, пусть еще висит. То есть я подчеркивала, когда знакомила вас зимой с строением куста, мне это 3-й ролик, я подчеркиваю, кто хочет, может посмотреть. Зимой у меня был ролик, потому что только без листьев можно увидеть конструкцию куста. И потом был летом во время цветения. И вот это я хотела показать ее удивительные качества. Это, в принципе, ремонтантос, не ремонтантос, я не скажу, потому что это не типично, но и в то же время оно бывает и не единично. Поэтому рекомендую. Вкус у нее прекрасный, сладкий, с кислинкой, с ежевичной, с прекрасным ароматом. Годится на заморозку, на варенье. Из нее прекрасное вино. Как вы знаете, вино из ежевики называют кровью титанов. В бывшей Югославии, в Сербии его производят промышленно. И оно очень ценится. Кровь титанов имеется в виду, что дает силу, здоровье, очень поднимает иммунитет. Очень важно для гемоглобина. Поэтому всем рекомендую. Вот видите, вот уже она пускает сок, вот у меня полежала на ладошке, поэтому ее спелой не срывает. То есть, и подчеркиваю, она не для коммерческого использования, хотя, может быть, выращивают и для коммерческого, потому что урожайность, сами видите, на высоте, ягоды крупные, красивые. Но для коммерческого ее созревают на зелень, а если вы будете срывать ее дома,
дав ей вызреть, вот тогда вы оцените по достоинству ее вкус, спелость, сладость и прекрасный вкус. Black Satin. Black Satin черный шелк. Вот видите, какие блестящие ягодки, шелковистый блеск. За это ее так прекрасная морозостойкость, засухоустойчивость всегда выручает. Я в этом году собрала около 100 литров. Причем у меня не так много кустов. И она очень длительный имеет срок созревания, то есть начинается в середине августа, видите, уже 18 сентября. Ну, в принципе, сейчас уже последние ягодки добираю, конечно, не такие крупные, все мельчает. Вот сами видите, вот последние ягодки будут вот такого размера. Ну, конечно, все ориентируются на ягоды первого сбора. В любом случае, вы никогда не проиграете, не пожалеете, что посадили себе такой сорт. Еще раз подчеркиваю, Black Satin урожай на побеге первого года, не второго, а вот в этом 2020 году он только вышел из земли, зеленый абсолютно побег, и вот такой, я думаю, еще весь сентябрь здесь будут ягодки. Но это, опять же, подчеркиваю, единичные случаи. Ну, у меня и в прошлом году такой был, я просто думала, это один раз и не повторится, но видите, вот повторилось. Стимулировать вы это никак не можете, хотя, может быть, и можете, я не пробовала, сразу подчеркну, может быть, удобрением, поливами. У меня не удобрялось, не поливалось ни по листу, не удобрялось, ни под корень, никакого, ничего, никаких обработок не было. И полива при абсолютной засухе не было тоже. Многие кусты усохли. Ну, этот, видите, жив и... То есть я хотела сказать другое. При поливе, наверное, были бы ягоды еще, наверное, ну не в 2 раза, но в 1,5 раза точно крупнее. Так что желаю обязательно вам посадить на своем участке. Вы никогда не пожалеете о приобретенном сорте ежевички Black Satin. Всего вам наилучшего, хороших вам урожаев. Пусть вас радуют ваши грядки, ваши деревья и кустики. Вот такие прекрасные ягоды.